Хотим взять отзыв у нашего заказчика Валерия. Закончили ремонт в квартире, это у нас Оболонь. Заказчик обращался до этого в несколько организаций, несколько бригад. Ну, скажите вы лучше. Да, все правда. Ребята спасли квартиру после того, как несколько бригад вручную найденных тут наделали ремонта. Все сделали в сроки, в какие обещали, по деньгам сделали в ту смету, в которой обещали, никаких проблем не было. Материалы все по чекам, чеки все сохранены, претензий не имею, только рекомендую обращаться, все супер. Спасибо большое.